Экономия при ремонте должна быть осознанной, иначе она превращается в переплату позже. Можно экономить на декоративных материалах, обоях, краске, простых напольных покрытиях. Их легко заменить со временем без больших затрат. Также допустима экономия на бренде, если характеристики материалов одинаковые. А вот на чем экономить нельзя, так это черновые работы, электрика, сантехника и гидроизоляция. Ошибки здесь приводят к переделкам и авариям. Проект и замеры – тоже не место для экономии. Без них ремонт теряет логику и бюджет. Правильная экономия – это баланс между внешним видом и надежной основой. Пиши ремонт, разберем, где экономия безопасна.